Всем здорово, решил записать видос. Короче, стук с правой стороны обнаружил. Стучит, короче, стакан. Что-то думал уже амморт менять. А нет, нифига, все достаточно легко и просто решить. Стучит, в общем, вот здесь. Вот это металлическая хрень. Вот. Что сделаем? Берем шестигранник. Простой шестигранник. Вставляем его сюда. Вот. Видим то, что крутится. Берем ключ, вставляем вот так все это дело и закручиваем. Ключ должен стоять на месте. Держите его. Неудобно одной рукой. А вот это вот шестигранником закручиваем. В принципе, попробовал, стук сразу же пропал. Просто со временем бывает то, что раскручивается. Вот. Надо периодически, время от времени, получается, прокручивать. А так, всем спасибо за видос. Ставьте лайки.